всем, здравствуйте! И мы продолжаем наш прямой репортаж с Fashion Night Out. Пока даже замечательных фотограф пошла, чтобы оставить сумку от фотоаппарата в машине, я с вами немножечко пообщаюсь. Как и обещала, рассказываю, что на мне сегодня надето. Начинаем снизу. А, ботильоны, которые дико напомнили мне ботильоны Джеффри Кэмпбелл, на самом деле это всего лишь Риверайл. И сегодня я старалась одеться в максимально демократичные марки, чтобы лишний раз понимать, что... общем, можно одеться круто, недорого, не заморачивайтесь, все. По-моему, там прошли твои форумчане. Они просто нас до сих пор обсуждают. Значит, продолжаем. Просто космические любимые мои теперь тритоновые штаны, которые невероятно сложно влезать, это топ-шоу. Можно -то маленький ликбез? Нет? Пока Света вам все это показывает, мы катастрофически опаздываем на Fashion Night Out. Ладно, продолжаем. Эта очаровательная футболка была подарена мне одним из моих очень хороших друзей. И я решила, что она, как нельзя, кстати, сегодня сюда вписывается. Кофта была позаимствована из Яниного гардероба, это Массима Дьюти. Прекрасная кофта, мне дико нравятся закладки, которые на рукавах. Браслеты H&M, не знаю почему, но понравилось. Золотая птичка нашли, это подарок для вот, она тоже мне очень нравится. Ну и, собственно говоря, винтажный красный воротник, винтажная брошка, которая мне, которая мне безумно нравится. И шляпа, которую я купила в Турции! Вот. Могу а возвращается посмотреть? фотограф Ира. Вот. Может, и... Всех любим, всех целуем. До встречи. Всем пока!